массы тела более на 10% от максимально возможной массы тела, средней для этого пациента, или на 15% от средней по росту, возрасту и полу. Избыточная масса тела то же самое, только до 10% от максимально возможной для э, каждого индивидуума. Что же у нас делается в мире? В мире, э, в общем-то, идут рост э, повышения массы тела. Конечно, лидируют это страны э, Южной Америки, это Мексика и некоторые острова, которые тоже расположены вот в этом регионе. Но тем не менее, э, Европа, в общем-то, тоже не посет сейчас за По последнему информационному бюллетневоз который был выпущен, более э, 1,9 э, миллиарда пациентов имеют избыточный вес и свыше 600 миллионов страдают ожирением. По данным 2014 года 13% населения планеты, из них 11% мужчин и 13% женщин имеют ожирение. С 1980 года число лиц во всем мире, которые страдают ожирением, удвоилось вдвое. Что же у нас делается в Украине? Хочу сразу сказать, что статистика в этом плане очень разноречива. По официальным данным, которые есть у нас, избыточный вес имеет 53% и 20,1% имеют ожирение. То есть каждый пятый у нас страдает ожирением. Большинство это 26% женщин, 16% мужчин. Но вот вы видите на графике, как возросла заболеваемость ожирения фактически за два года. Это данные Госкомстата Украины официальные. Мы эндокринологи тоже занимаемся этим заболеванием. И вот вы, наверное, все видели эти журналы, книжечки, которые выходят в начале следующего года и дается информация по всем эндокринным заболеваниям. Так вот, процент ожирения по данным эндокринологам составляет всего 13%. Ну, то есть это говорит о, в общем-то, не то, что диагностики, просто не обращают на это эндокринологи должного внимания. Медицинские последствия. Ну, все вы знаете, какие заболевания могут приводить к ожирению. По классификации может быть первичное ожирение или элементарно конституциональное Это в большинстве пациентов примерно 70-80% в основе лежит как раз элементарно конституциональное ожирение. Важно генетические факторы, переедание, малоподвижный образ жизни, психологические факторы, на это обращаю ваше внимание особое. Ну и, в общем, характеристика такая, что отложение жира Вторичное ожирение или нейроэндокринное. И здесь мы, конечно, не должны это упустить, потому что мы эндокринологи. И хоть 80% у нас будет элементарно конституциональное ожирение, но тем не менее синдром болезни центра Пушинга, гипотериоз, различные заболевания центральной нервной системы, это могут быть в головном мозге состояние после операции облучения. Это могут быть гиперпролактиномии и, в общем-то, другие состояния, которые могут привести при эндокринной патологии к ожирению. Здесь, как правило, при некоторых видах эндокринного ожирения оно не функциональное и различается, знаете, или же это может быть абдоминальное ожирение или глютофеморальное. Какие основные обследования эндокринолог должен назначить пациенту, который пришел к нему с повышенным весом? Прежде всего, мы должны проверить гормоны щитовидной железы, углеводный обмен, уровень половых стероидов, потому что иногда бывает, что прежде всего нарушается уровень как раз половых стероидов, и затем уже идет основной тоска. У мужчин, конечно же, этот тестостерон свободный, у женщин мы включаем и эстрогены, продуктивных энзимизирующих гормонов и кортизол. Генетический фактор – один из основных в э, развитии ожирения. У 60-70% больных ожирением родственники имеют повышенный вес. Что же по э, генетической предрасположенности? Если имеют оба родителя ожирение, то риск развития для мальчика составляет 70%, для девочки – 90%. Если папа с повышенным весом, мальчик и девочка это примерно 40%. Если мама, мальчик 27%, девочка практически 80%. Да? Посмотрите на маму, какая мама будет в пожилом возрасте, и вы увидите свою будущую жену. Ну, вот это тоже такая патогенетическая подоплека. Девочки болеют вот, 2-5 раз чаще, женщины болеют чаще, мужчины э, Ожирение в детском возрасте является основным кредитом э, ожирения во взрослом возрасте. Если мы посмотрим на индекс массы тела и избыточная смертность, вы видите, какой -то резкий, скачок увеличения смертности идет после индекса массы тела 30%. с ожирения. Сейчас данные и в общем-то активно обсуждается парадокс, ну такой вот феномен, парадокс ожирения. Что это такое? Было показано, что пациенты с тяжелыми сердечно-сосудистыми заболеваниями имеют выживаемость лучше выше индекса массы тела. Однако хочу отметить, что вот эта вот вся игра идет, когда индекс массы тела от 25 до 30. То есть это категория массы тела. Это еще не категория ожирения. И, конечно, когда к нам приходит пациент, мы должны учитывать все. Мы должны учитывать конституцию, потому что у нас есть там тонкопостная, есть более широкопостная. И учитывать генетический фактор, какие папа и мама все-таки сейчас ну, было показано четко, как и избыточной массы тела, так и сахарного диабета второго типа лежит инсулинорезистентность. Она может быть генетическая, она может быть приобретенная. То есть э -э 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 -э. неправильное питание, избыток массы тела в конце концов приводит вот к вот этой приобретенной инсулинорезистентности. Длительно текущая инсулинорезистентность, она приводит к тому, что э -э идет большая выработка инсулина, то есть идет гиперинсулиномия. Вроде казалось бы, это хорошо, вначале это компенсируется, это патогенетический механизм, затем уже сама гиперинсулиномия играет неблагоприятную и патогенетическую роль в развитии дальнейших заболеваний. Кроме того, жировая ткань является, сейчас уже доказано, мощным эндокринным органом. Она вырабатывает целый ряд гормонов и биологически активных веществ, которые потом впоследствии и запускают каскад патологических реакций. И вот если мы посмотрим ожирение, посмотрим нарушение толерантности к глюкозе, развитие диабета, то вот в самом начале как раз начинает развиваться инсулинорезистентность. И потом, если не уходят факторы, то есть масса тела остается высокой, то развиваются диабет, и инсулинорезистентность она сохраняется на протяжении всего заболевания поэтому так в общем-то и важно э, предупредить инсулинорезистентность потому что потом на нее воздействовать уже вот на данном этапе уже очень сложно немножко также вас относится к своему весу и к своему заболеванию. То есть можно и с таким весом делать какие-то упражнения и, в общем-то, активно себе помогать занятий веком, то за один час сжигается 300 килокалорий и задействовано 45% мышц тела. Поездка на велосипеде 500 килокалорий и половина мышц тела работает. Очень сейчас модная скандинавская или нордическая ходьба, вот с этими, такими двумя красивыми палочками. И при этом 700 килокалорий сжигается и задействовано 90% мышц тела. Почему я это показала? Потому что наши пациенты в общем-то, и можно, и нужно рекомендовать как раз этот вид физической активности, потому что нет, нет выраженной нагрузки на сердечно-сосудистую систему. Но тем не менее, мы будем видеть от этого достаточно хороший эффект. Но еще лет пять назад, когда мы где-то там в санатории видели, что, что это за извините, ненормальные люди идут с этими палками. А оказывается, это достаточно э, объяснимо вот в плане Нагрузки и сжигание калорий. Ну, вот видите, даже в офисе можно найти время и немножечко чуть-чуть э, э, заняться своим Ну А можно на все наплевать. И вот хочу обратить ваше внимание на где вот эти нижние картинки. Как относиться к заболеванию? Вот девушка, которая да, отбрасывает бутерброд. и вот девушка, которая борется с весами. Это очень важный психологический момент эффективном ожирения, конечно, нужен психолог или психотерапевт, потому что очень без этого специалиста достичь результата тяжело. Но сам эндокринолог, который занимается, в общем-то, в какой-то мере должен овладеть этими методами, чтобы убедить пациента как раз правильно относиться к своим заболеваниям. Современные средства для ожирения должны иметь побочных эффектов, обладать хорошей переносимостью и не вызывать зависимостью. Фармакотерапия. Когда мы назначаем препараты? Для пациентов с индексом массы тела 30 или выше, без сопутствующих факторов риска или заболеваний. Или же для пациентов уже с индексом массы 27, но которые имеют диабет или другие же факторы риска, которые быстро могут приводить к различным заболеваниям. Абсолютно верно. То есть это ксеникал, который сейчас у нас есть на рынке. Вот здесь такая табличка, и здесь приведено достаточно много препаратов, которые предлагались у нас за много лет на рынке. Но тем не менее, они фактически все были запрещены из-за того, что было достаточно много побочных эффектов. Даже те средства, которые показывали достаточно хороший эффект, тем не менее приводили к депрессиям, или к, депрессия, к сердечно-сосудистым заболеваниям. Знаете, что ксеникал, единственное его действие, это он блокирует всасывание жиров, и жиры выводятся наружу. Контроль массы тела является вторым значимым фактором после гликированного гемоглобина у э, данных пациентов. Из препаратов, которые мы сейчас можем выбрать таблетированных, конечно, у нас есть базовый препарат метформин И он является достаточно патогенетическим и при лечении ожирения, потому что вы знаете, что основное его действие это улучшение чувствительности к рецептору инсулина. И, в общем-то, очень правильно, когда мы его назначаем на стартовом этапе нашим пациентам. Вы видите, вот некоторые результаты. Снижение смертности на 30% при длительном его использовании. и миокарда 33% и снижение общей смертности на 27%. Активно, видите, снижается уровень гемоглобина, улучшается липидный профиль у пациентов и есть снижение массы тела. Мы можем назначать сейчас его и при э, почечной недостаточности, когда кривинск креатину смело до а 45, может и несколько ниже, но тогда мы должны оценить резкий пользу, и тут должны быть индивидуальные подходы к этому. Плюс он хорошо профилактирует различные онкологические заболевания. Если пациент у нас есть с онкологией, то все-таки мы должны стараться, если можно, то обойтись его без... В данной ситуации без инсулина ну, хотя бы назначить ну, нет больницы. Но основной момент состоит в том, какой же второй препарат мы назначим э, пациенту с ожирением. вот, пожалуйста, я в тех вопросах помню, инициирующий, какой был ответ. Вот выберите пожалуйста, какой же мы препарат можем назначить: глимиперит, триклазит, бировитин, цитокриптин и Итак. 45%, процентов. большая часть ответила ситогрептин, 45% вироблитит. Вироблетит абсолютно правильный ответ. Если мы говорим о ситогрептине, то у него нейтральное действие на массу тела. Но снижать массу тела он не будет. Препараты сульфанил мочиленные, что делают массу тела? Повышают. Инсулин повышает массу тела, нейтральное действие и снижает массу тела глюкогон подобный пептид. Очень много сейчас по этому э, работ. И, в общем-то, показано, что даже у пациентов без диабета, только при ожирении, снижается уровень э, глюкогон подобного пептида. И механизм его действия связан со многими органами и системами. Достаточно во многих органах и системах есть рецепторы как раз к глюкогон подобному пептиду главная центральная нервная система, он регулирует аппетит. И снижается, при достаточном его количестве снижается насыщение, снижается потребление пищи. И, в общем-то, и нам конечно, задача первая, исключить, первое, это эндокринные проблемы, которые приводят к этому. Помочь вот пациентам с разной эндокринной патологией, с избыточным весом, не только контузировать основное заболевание, но и снизить вес. Ну и, конечно же, не забывать о том, что мы выставляем основной диагноз, и если есть избыточный вес, то все-таки поговорить с ним.